Всем привет! Renault Trafic 1.9 Замена втулки э, амортизатора. В общем, що я зробив, щоб не знімати, а повністю запресовувати. В общем, сейчас я разберу, покажу. Гайка. Намазав солідолом. Э, шайба и стягиваю. Потихонечку стягується. Вроді йде Зараз підтягну, потім... Розберу, покажу які шайби яка. Ну, в принципі, вроді би непогано буде. Іде легенько заходить. Я думаю, що цей спосіб має жити, да? заходить. Працюємо. Так, друга сторона. Відкручуємо. Я вже сорвав. Закручено добре. еще надо будет, конечно мабуть амортизаторы замовлять то ставить ноги потому что так ты вроде бы туда сжимаешь ну, вроде тримается не знаю что хотел там... ну там вверх нормально, короче так надо бы таскать рукой не получается, да? Тот выскочив рукой, это раз и все. Это надо, наверное, гайка вытягивать. Сейчас пробуем. Так. В общем, он вылазит. Вот точка. Опа. Выскочил. Вот вообще все побыто, погрызано. А вот новый. то есть видно. Так, и едешь сзади, что тарабаны, как не знаю, что. Ну, сейчас uh, тут чистим, чищу наждачкой, потом мажу и туда его закручим. Сейчас покажу, как. Мажу эту фигню. Так смажем от Так, ну все-таки болт раз. Хорошо намазал. Сейчас еще. Так. А ты. Так. Раз... Ага. Шайба одна. Дорога. Вот здесь. Ирочка. Так. Наживил. Все, теперь берем ключа и... И Салингблок пошел, пошел, пошел. Хотя тут вот такая штука, типа канавка есть. Я ее прям сюда сажаю и все. Не утоплю ее больше. Так. Так, еще трошки. Так, солидол вылазить уже. Так, ну что, восьмач? Так, ну еще можно трошки втянуть, чтобы оно трошки Так. Все. На месте. Выключим. Все. Повтораем. Все, и разбытие в тулочке поменялось быстренько на ноль. Вот и все. Пожалуйста. Все. Собираем. И вперед. Вот ну, таким чином можно менять стулочки самому.